когда в горку поехал, у меня храм, эта цепь, короче, за кассету цепляла. Я не знаю, как объяснить, короче, попробую сдвинуть ее. Сейчас. Как вот увидеть, где ее, вот куда вот ее надо, блядь? Она вот нормально стоит. А на какой кассете? На русский везде. Не, она нормально, все. А когда в горку поехала, она у меня хрум, как будто переключиться не захотела. Хотя я ничего не переключал. Ну, жестко вообще, короче. Машина греется. Это в шортах, блядь. А? В шортах. Что ли, высек? А, у меня же эти, блядь. Я думал, они шортами, штаны, забыл. А, другие штаны. Че, туди? Ну да. Да, блядь, мне вообще не проехать никакой. Какой холод, блядь. Я ебал. Горки много перед. Ну там 800 метров всего. Прямо, да? Что? Пули, говорит, от страха над головой летали, говорит. А может, если я буду. Демонстризатору поставил, все. Спокойно.
Сюда надо. Я нахуя вам маршрут скидывал, генератор? Ну пусть на трассе встретимся, ёп. Снимаешь? Да. Ну, дураки. Ой, блядь. Поехали. Не, заехать его я сейчас не смогу. Это явно. Значит, его вообще здесь перекопали. Ну. Я думаю, покатаемся. В хлам. Что-то прям предчувствую. Нормально так? Да. Слушай, ну, блядь, закрутить не, сегодня бы нет. Да и в любой другой день тоже, блядь. Сейчас, может, новая дорога или что, блядь? Я вообще не знаю, откуда она взялась. Что, ехаем или идем? Дойти. Ладно, хоть это. Земля сухая. Ну, кстати, да. Там суббота, воскресенье плюс 20. Суббота, по-моему, 26. Да, Все нормально. надо куда-нибудь вернуться. Это нормально.
Да, я не помню. Они там, наверное, внизу. Так-то сухо. Хотя нам отлично. сюда надо, да? Нам? Ты забыл, что ли? Пошли. Идем на дорогу. Предлагаю вот прямо вот здесь стоять. Ну, так ты ее, видишь, подмыла. Ну да. Там в конце только болото было вроде нас. Да. Бля, вот здесь тепло, ёп. Ну, потому что из-за того, что выехал, все. Климат изменился. Заебись тебе. Кто-то тоже дарит. И все, сейчас, видишь, что? Ни один такой, блядь, отправляет, да? Слушай, мы уже второй круг проезжаем, блядь. Вы нахуй как эти, блядь. Снимай их. Самолёшка, блядь. Две горы уже, блядь. Мы уже по второму кругу поехали, вы только, блядь, первый Я проехали, на кого нихуя, рисовал, блядь? Поехали. Ждем вас, блядь. Все, отдохнули? Мы особенности. Че там, раздеваться начали, да? Жарко стало, блядь. Пока еще нет. Нехуй было в штанах ходить, блядь. Нормально. Ты еще на в трех, блядь? С начесом одни, да, нижние? Ну, тут Да я верю, да я шучу, я верю, как видишь. я пока. Че, едет нормально? Пожалел, как жарко оделся. Короче, там, мы когда вниз спустились, я там понастраивал. Понастраивал. Короче, это. Два раза покрутил педали, блядь, понастраивал. Обратно вернул в исходное положение, как у меня настроено было, и вроде все прошло. Я знаешь, на что думаю? Это смазка, она, сука, когда вот как будто нагрев идет, отцепил вот от кассеты, она в пластилин превращается, и опять этой хуйтой спиртом этим ебаным намазал. Блядь, вообще сквирт, говорит, хорошая смазка. Я прям пальцами вот так Она- брал, она прилипает, сука. Смотри, Она как залипает. делается. Залипает. Ты вот, ты смотри, нанес ее, прокрутил 4 оборота полностью Оставил назад. высыхать до полного. Остатки вытер. Нет, там написано Не сначала. хуйня нельзя. всё Нет, это. все надо вытирать, Жень. Вытирать надо, да. Я Смазка, и- знаешь, где и должна так, быть? и так пробовал. Вчера попробовал, не вытирать. Нихуя. Смазка должна Потом быть вытер. Потом уже в когда спинах, часа в 4. крючках. Ну, они. А не на самой спине, а внутри там должна быть.
Сука, колючки ебаные. А. Весело там, да? Да, Ты снял? да. Как это? Блядь. Вот дорога есть, как он, на Радужную, да? Ну. Вот там вот, да, за ним заебись. Она в ямах все. Нет, ну, она такая плоская, гектар не висят исходит. Сдувай. Надо фотки сделать, ну, да. Давай туда, по это, ну, как сказать, чтобы то видно было, не вот эту поляну, он там, куда здесь. Чтобы спуск. Да, да, да. Там вот что. Было культурно. У-у-у. Есть. Я думал, там здесь. Там трасса слева. Я встегнулся? Он бездроперский. Фу. Ага. Страшно было. Не знаю, я хотел. Ну это надо разгончик. Как? Сейчас мокрыми ногами. Блядь, это надо с разгона, парни. Я думаю, знаешь что? Подожди. Бел. Я последнюю цифру увидел 41, когда уж притормозил, а сколько не помню. 58, блядь. Не, у меня как было 41.
Я поехала быстрее, чем вы намерились. Нет, я тоже могу, А вы тут там... Ну что ты делаешь? Брось его нахуй вообще в воду, блядь, нахуй какой-то. А там еще две таких речки. Там есть же, да, дорога, вот если здесь пройти? Или там тоже, да, вода? Ну, либо здесь пешком как бы идти. Не, вон там перейти можно. А, ну да. Нет. Туда, все. Налево, да? Да. Блядь, я ездил, там уедешь, блядь, пиздец. Там не было. Вот после войны, блядь.
Что, куда? Не знаю. А? Блядь. Да, не знаю. Андрюха, мне надо третий седлок. Сейчас налево. Налево, лево держи. Хуй знает, где зуб, блядь. В начале зуб. Ну здесь да. Ну вот и все. Ну здесь-то есть, блядь. Так этих ему не хватает. Я думал, я дурак. Поэтому она у тебя поскакивает, блядь. Это цепа, да, ты имеешь в виду? Как это правильно? Меняй кассету. Блядь, Ну, а если я блядь. ее поменяю и ничего не изменится? Бля, я хуй знаю, честно. Да это надо как-то знать, это какой размер. Вон, блядь, ручка. Блядь, они все стандартные. Ну-ка, переключи на другую звезду, повыше. Такая же хуйня будет или нет? Ну там вот, блядь, ну выше, выше, выше. Может, цепь такая ебаная? Может быть. О, что она сейчас начала. Ну я не помню, это холодное все, блядь. Ну, хватит, блядь. А, так это, слушай, так это, блядь, капкан ниже, да? Да. Давай. Кстати, пацаны, стойте. Там пятерочку на углу есть. Да, погнали до нее лучше. Поехали. Если что. До пятерки. Давай, заводичка. Нет, там реально пятерочка есть. Ну, до ней надо, до нее. Вот на этой горе есть сейчас. Я хочу его взять, но мне лень ехать.
Как, блядь? Пойдем вон, он там мотор. Ну, объедем? Там, не знаю. Короче, походу с планом. Да. Да нет, вон она, смотри, Юр, где, вон, видишь, смотри. Это походу здесь эта скотина будет. Да. Вон она, смотри, Что ты располонись? Откуда? Да я вот как из дома. Сейчас Поехали с нами. У нас еще 70 километров, да, по плану? Ну что, по полям лазить? Да. Я блядь, почему-то до этого- думал, что вы все работаете. Да, Ленин, так выходной же. Некрасов что, в Турции? Ну, в Турции, да. Дэн тоже в Турции. Интересно, они вместе катают, да? Мы до этого в Ленинска поехали, уперлись здесь в реку. И сказали, ну нахуй. Ну что там, заблудились, блядь. Кстати, я вон там ехал, в районе отряда, там тоже какая-то группа туристов. То ли на гравийниках, то ли на чем, тоже где-то тут лазят. Я пешочком. Ой. Да ты поехал там, блядь. Я поехал вперед, ты сказал, поехали налево, ебать. Ты тут дрочишь кого-то, да? Кто-то кого-то дрочит, блядь.
Иди палево. Ой, блядь, хуй надо. Потом легче будет. И вилку. И мочемер. И вообще. Все, Савочка, вот куда подняться, все? Не знаю, наверное.